Вас сьогодні в програмі діалоги у нас в гостях перший проректор Херсонського державного університету, професор Олександр Співаковський. Вітаю вас, Олександр. Володимирович. Доброго дня сьогодні такий непростий, дуже час, складний, але з одного боку і цікавий тут має бути виявлені усі найкращі якості як людей, так і навчальних закладів, підприємств і так далі. І я думаю, що саме сьогодні своє слово має сказати як наука, так і освіта. Дійсно, це так, вот, знаєте, саме в тяжкі часи, в точках біфуркації розвитку людської цивілізації на самом деле, появляються нові можливості. Знаєте, з одної сторони, конечно, жахно то, що произошло сьогодні э з нашей части Украины с Крымом. Но с другой стороны, это новые возможности для Херсона, для нашей области, для нашего региона, для его развития. Потому что, ну, например, да, Симферопольский аэропорт. Понятно, да? То есть фактически он закрыт, он только ориентирован на полеты в Москву. Таким образом у нас, например, появляются возможности, связанные с созданием логистики, которая обеспечит работу, например, нашего херсонского аэропорта. То же самое касается, например, нашей рекреационной зоны. Да, мы находимся сегодня в устье Днепра, и на самом деле мы как бы контролируем э, все потоки э, из Черного моря вверх до Киева и наоборот. То есть вот э, вызовы они приводят к новым возможностям. И на самом деле мы должны понимать и давать сигнал для всех, что э, у нас здесь, у нас в Херсоне другие настроения, чем в Крыму. Мы действительно консолидированы, мы ориентированы на то, что мы являемся неотъемлемой частью соборной Украины, и мы можем ответить на любые вызовы, связанные с любой агрессией, через то, что внутри каждого из нас сидит понимание того, что мы е частью соборной Украины, и мы действительно е украинцы, потому что мы уже идентифицировали себя как украинцы. Це дуже важливо і для нас, і для наших дітей. Щодо, е, наприклад, європейського чи російського да, напрямку розвитку, то я хочу сказати, що ми повинні розуміти, якщо ми думаємо про себе, то може і потрібно йти в е, Росію. Але якщо ми думаємо про наших дітей, то ми повинні розуміти, що майбутнє наших дітей е, сонячне майбутнє, да, е, воно пов'язане з системы тех ценностей, которые есть сегодня в Европе. Это очень важно. Таким образом, вот то, что сегодня произошло, оно действительно дает абсолютно новые возможности. И роль образования в этом отношении является ключевой, потому что там происходит формирование новой генерации. Генерации тех людей, которые будут создавать ценности будущего. Поэтому сегодня главное ⁇ устоять. Сегодня главное поддержать те инициативы, которые идут от центральных киевских властей, и инициативы, которые идут сегодня от области, да, от губернатора области Юрия Витальевича Адарченко, от города Херсона, где сегодня пытается закрыть много проблем, исполняющих обязанности мэра Миколаенко. И вот консолидация до 25 мая, которая позволит избрать уже нового президента Украины. Да, потом сделать следующий шаг для того, чтобы избрать парламент Украины новый, и пройти путь вот такой легитимизации, и это создать новую основу для того, чтобы Украина была абсолютно другой, не коррумпированной, ориентированной на систему ценностей, на открытость. Там, где есть уважение к личности, там, где личность намного важнее, чем руководитель, чем чиновник, чем а, э, какой-то политический деятель. Вот в новой системе ценностей мы действительно сможем обеспечить нашему новому молодому поколению новое будущее. А дальше а, я работаю. Теперь. А такие приклады есть, так скажем, в да. Евросоюзе, они демонстрируют э, самые... Но вы знаете, что мы же не только теоретики. Мы на протяжении, начиная уже с 98 -го года, реализуем путь на Европу. А реализация пути на Европу – это непростая вещь. Она состоит из множества маленьких шишков, которые создают и формируют лестницу, по которой потом пройдут эти поколения. Смотрите, мы выиграли 7 темпусов, да, общим объемом в 2 миллиона евро, которые позволили решить очень много вопросов и по мобильности наших это преподавателей, гранты, это... гранты, которые получил Херсонский госуниверситет. Мы а, реализовали мобильность для наших студентов, мы реализовали мобильность для наших преподавателей, мы проведи, провели за деньги этих грантов очень много международных конференций, провели очень много публикаций. Все это разворачивает сознание, ментальность наших людей в сторону открытости. Вот, например, да, со 2 апреля благодаря усилиям нового министра образования Сергея Мироновича Квита Например, реализована онлайн на бухгалтерия министерства. То есть можно зайти на сайт и увидеть, что происходит. Таким образом, нам показывают пример. Прозрачность. Да? Прозрачность. Потому что прозрачность это мощный инструмент решения очень многих проблем. Поэтому, собственно говоря, я же говорю, беда, которая пришла, сегодня дает нам возможность стартовать совершенно по-иному, дать другие возможности. Но есть опасности, что мимикрирующая определенная часть людей попытается вернуться в эту среду, и маскируясь под это все, опять уничтожить все, что сделано, вот начиная от гибели этой небесной сотни, прикрываясь той кровью, которая э, там провелась, вернуться, мимикрировать и попытаться э, опять-таки вернуться к тем ценностям, которые опять-таки привели к этой революции, которая была. Думаю, это было все-таки важко сделать, так же сегодня здоровый глуст перемагает, так, Александр Владимирович? Ну, я еще раз говорю, вы знаете, я как бы вне политики, я скажу из того, что на территории университета не должно быть политики, политика должна быть за пределами университета. Наши студенты имеют полное право за пределами университета ходить, участвовать в тех мероприятиях, которых они считают нужными. Они взрослые люди, у них есть определенное видение, определенное сознание. И никто не вправе, начиная от ректора и заканчивая деканом, заведующим кафедрой или профессором или преподавателем, влиять на те или иные предпочтения, которые сегодня есть. Надо категорически забыть практику, когда кто-то может прийти в университет и давать команду порешать какой-то вопрос по студентам. Мы же исходим из того, что мы должны открывать мир для студентов. Вот вы знаете, сегодня, например, наших 29 студентов находятся на семестровой практике в Поморской Академии в городе Слупске, в, в Польше. Еще 6 студентов поехало туда на 2 недели. Завтра наших 3 заместителя деканов улетают в Польшу для того, чтобы отработать конкретно механизмы взаимного признания учебных планов для того, чтобы по ряду специальностей наши студенты, учась у нас, за три семестра имели возможность получить бакалаврскую программу в этой Поморской академии. И таким образом возникает инструмент не только получения двойных дипломов для наших студентов, но и появляется инструмент для взаимного признания учебных планов, которые есть в Херсонском госуниверситете, которые есть в одном из европейских университетов. То же самое касается, например, и Австрии, не только Польши. Вот моя магистрантка Наташа Белогруд сегодня восьмимесячную стажировку проходит в университете Клагенфурта по информационным технологиям. Более того, по договоренности с ректором этого университета она получает стипендию в 650 евро. То есть у нас есть очень много конкретных а, кейсов, конкретных механизмов, инструментов, а, которым мы даем нашим студентам новую возможность получить новую стоимость в этом а, глобальном мире. До речи, и все эти процессы распочались уже а, давно в университете международные, Я имею в -го виду а, такой шлях на евроинтеграцию. Абсолютно. Так? Мы прекрасно понимаем что ну так сложилось объективно это не потому что э, сосед справа или слева хуже или лучше абсолютно просто э, так произошло в мировом разделении труда что производство современных технологий современных знаний и производство производства людей сегодня намного выше намного качественней в Европе и в США Поэтому мы ориентированы, естественно, наш вектор в большей степени туда. В меньшей степени, хотя это наши братья, это наши близкие соседи, они наши родственники и по крови, и по э, ментальности, и так далее. Конечно же, в России, в Белоруссии, в Казахстане, в Азербайджане и так далее. Мы, собственно говоря, и не хотим разрывать тех связей, которые существуют. Ни в коем случае. И аннексия, да, это не способ, не инструмент решения тех проблем, потому что все равно пройдет 5-7 лет они пройдут, и все равно Крым возвратится в состав Украины. Потому что, знаете, похмелье проходит, а головная боль остается. От Ви сказали, що виробництво – це виробниць, але е, все ж таки треба мати такі інструменти якості, щоб довести на міжнародному рівні, що з вами е, працювати вигідно, Правильно. що з вами працювати цікаво. Звісно, е, в основному определяють професії, які працює в університеті. Це перше. Сьогодні ми маємо той необхідний рівень, який є. Второй ⁇ это механизмы взаимного признания того, что происходит в нашем университете и происходит в европейских. Вот мы их запустили. Это механизмы двойных дипломов, это механизмы мобильности, это механизмы проведения совместных международных конференций, где принимают участие, с одной стороны, ученые из университетов Европы и США и а, а, наших. Ну, например, вот мы нашу конференцию Икторида. Конференция уже ей в этом году будет 10 лет. Конференция, которая посвящена использованию информационно-коммуникационных технологий в образовании, в науке и в бизнес-приложениях, это десятая конференция. Мы ее заканчиваем очередным выпуском отдельного томика в издательстве «Шпрингер». Это серьезно? очень серьезно. Ну, что такое шпрингер Не будем. Мы единственный, кстати, университет в этом отношении в Украине, который заканчивает конференцию вот этим пост так называется, mm -hmm. то есть пост публикации наших mm -hmm. трудов mm -hmm. в таком издательстве. Поэтому мы запустили конкретные механизмы, с помощью которых мы имеем возможность говорить о том, что мы признаны. В Європі, і в США і через механізми взаємного признання, ми обеспечим нужне качество підготовки наших студентів для того ринку труда для общества, в котором ми сьогодні знаходимося. Як це може позначатися на соціально-економічному становищі Херсонщини, Олександр Володимир? Адже ми живемо в цій області, тому Понятно. цікаве. Я знаю, що багато студентів у вас залишається Опять, саме. Опять, от я к примеру. Ми в прошлом году виграли темпус. мы там не главные в этом темпусе, но это темпус, ТАСИС программа, которая финансирует, например, проект круизный туризм. И кафедра туризма, принимает активное участие. Вот, например, декан этого факультета и заведующий кафедрой туризма Игорь Николаевич Котовский и Оксана Валентиновна Лаврикова 16 по 21 июня едут в Германию для участия в серьезной конференции, в серьезных семинарах как раз по реализации этого проекта. А, таким образом, смотрите, да, вот мы механизм запускаем, да, надо что-то выиграть, надо подать заявку, надо принимать в этом участие, и это потом возвращается через проникновение наших преподавателей в ту работу, в тот опыт, который сегодня существует в современном глобальном мире. Поэтому это дает нам в основания судить о том, что мы вписываемся, да, интегрируемся и синхронизируемся с глобальным миром и в том числе и в образовательном аспекте. От сьогодні голова облдержадміністрації Юрія Дарченка акцентує увагу на розвиткові саме рекреаційних Правильно. зон Херсонщини, адже така непроста ситуація політична. Чи будуть люди їхати? Это, кстати, Він переймається мигра. дуже на такому очень рівні. Рішення. От, як ви вважаєте, як, як треба підтримати же, ці до Крозник або через одно ми повинні нашим партнерам там. где есть сегодня деньги, ресурсы, люди и так далее, знания и тому подобное, мы должны им показывать, что у нас здесь все хорошо, здесь все нормально. Ну, например, помимо того, что нормально, мы вообще уникальны, мы в усти Днепра. У нас вот посмотрите на левом берегу Днепра, Венеция, да, наша Херсонская Венеция, она необычная, но э, такого уголка нет. Таким образом, а как участвует в этом Херсонский госуниверситет? Вот мы участвуем в темпусе, да, значит, мы привлекаем наших партнеров, а там их очень много, и из Грузии, и из Еберджана, и из Белоруссии, и в том числе с России, из Германии, из Болгарии, то есть из Хорватии. То есть таким образом эти люди имеют возможность в том числе приезжать сюда, видеть, как мы устроены за ними. Знаете, образование это как посол мира. За образованием всегда идут другие люди. Ну, конечно, вначале, может быть, и приезжают дипломаты, за ними идет образование, а за ними идет экономика, бизнес а, и так далее. Таким образом, мы, собственно говоря, находимся на этом пути, и мы запускаем абсолютно конкретные механизмы для того, чтобы вот то, что говорит Юрий Витальевич Дарченко, оно было уже реализовано. Поэтому, знаете, мы не занимаемся какими-то прожектами, знаете, теоретическими. Вот мы можем это, мы можем то и третье. Эти процессы, они работают конкретно через конкретных людей. И чем больше, вот я уже как-то говорил, да, мы хотим, чтобы сюда приходил серьезный бизнес. В том числе IT-бизнес. Вот вы знаете, два дня назад министр экономики Павло Шеремета подписал серьезный договор с руководителями IT-компаний. А мы это уже делаем. У нас сегодня уже мы привлекли ряд компаний, да, которые сюда приносят, вот, например, компания Дейтарт, Херсонский офис да, этой компании, это порядка 2 миллионов долларов сюда заходит. Это, это ваши более выпускники университета? Конечно, это наши выпускники, выпускники физмата, выпускники кафедры информатики, и более 200 тысяч долларов прямых налогов заплачено, еще не гривен, долларов, причем извне не изнутри страны взятые да а извне на которые можно которые формируют золотовалютный запас нашей страны поэтому знаете я ж вот не только теоретик я занимаюсь абсолютно конкретными вещами которые позволяют вещи эти интегрировать и сегодня 120 выпускников работает уже вот в этой компании и приносят абсолютно конкретные деньги поэтому а, херсонский госуниверситет в этом отношении мы не только лидеры на рынке образования мы лидеры в реализации проектов, которые интегрированы с потребностями не только Украины в целом, но и нашего региона. И через рекреационный бизнес, и через IT-бизнес, и через проекты, которые связаны с журналистами, через проекты, которые связаны с нашими филологами, с биологами и так далее. То есть мы на самом деле пытаемся быть максимально полезны тому региону, в котором мы сегодня находимся то вы и научно доводите, что можно залишатся в Херсоне и Абсолютно. мать высокую зарплату и цикавую работу. Глоб... Да, Лариса Львовна, в глобальном мире на самом деле сегодня разделение труда таково, что там, где есть лучшая мотивация, там можно создавать любой бизнес, вот я же говорю IT бизнес, он чистый, зашло ребенку 2000 долларов на его валютный счет, он официально через НБУ их продал и у него на счету уже, как ЧП, появилось 22 там, или там, 23 тысячи гривен, которые он оставляет здесь, конкретно на территории этого региона. А уже дальше бизнес получает, оттуда платится НДС, налог на прибыль и так далее, и так далее, и так далее. А помимо этого ж еще и он, этот ребенок, заплатит прямых налогов, там 5%, фирма заплатит 7%, плюс там социальные налоги и так далее. То есть это деньги не пришли. Сказал, не нас... экономика. Конечно, то есть это деньги не пришли, 10 гривен пришло, а потом 9 гривен куда-то уехало, а только гривна осталось. 10 гривен пришло и 10 гривен осталось здесь. Только тратятся деньги, себестоимость. Это что? Это электроэнергия и интернет. Все остальное ⁇ это мозги. Таким образом мы переходим, когда мы говорим, мы создаем новое общество, общество знаний. Так вот, общество знаний находится тогда, когда превалирующим элементом этого общества является труд, интеллектуальный труд человека. Когда он создает новую стоимость, именно сидя за компьютером создавая ту ценность, которая с виду не видна, но потом используется во всех сферах. Вот вы изначально чинник, и чины, и кажучи, якись я знаю, вы завыше ну, на поле да. это... ну, ну вот скажите, ну вот заказчик в США, да, ну скажите, как он даст работу нашим студентам? Например, по разработке мобильных устройств, по разработке финансовых инструментов, по разработке программ, связанных с логистикой, с морской, речной там, и так далее. Если наш студент плохо подготовлен, если он некачественно подготовлен, если у него плохие знания и так далее. И ну, у студентов есть стимул, так, навчаться, поэтому все очень на... органично Значит, так? Мы мозги здесь оставляем, они не мигрируют из нашего региона. Вот так мы создаем добавочную стоимость для нашего региона. Але разом с тем международная деятельность университета вона она теж все больше поглубляется и расширяется уже я бы сказала так на все континенты, так? Да, да, ну наши выпускники во первых во многих странах мы имеем колоссальные вот контакты эти и я ж говорю что мы запустили конкретные механизмы для вот не только уже интеграции, но и синхронизации наших усилий с тем глобальным миром, в котором мы живем. Профессиональной работе, как определяется для того, чтобы знакомиться, все-таки не каждый дитина, не каждый студент может навчаться на таком э, высоком уровне внимания. Ну да, капитализация репутации университета ⁇ очень важный момент. И мы используем сегодня современные технологии для этой капитализации, потому что мы понимаем, что сегодня, например, сайт университета ⁇ это серьезный ресурс Информация. На который сегодня заходит в день более тысячи человек. Ну, на самом деле нет больше. У нас вот в прошлом году было более миллиона заходов, ну, на 365 раз. 3 тысячи, значит. Угу. Более 3000 заходов в день заходят, смотрят ресурсы и так далее. Причем из них более тысячи, по-моему, более 5-7 минут держится на наших ресурсах. То есть, таким образом, люди работают с нашим ресурсом, так происходит капитализация нашего ресурса. Следовательно, очень многие дети видят внутренний мир нашего университета, понимают, что у нас работают очень серьезные преподаватели, профессура, что у нас хорошие корпуса, ну, скажем так, неплохие лаборатории, мы создаем условия, в том числе и проживания в наших общежитиях, и за счет этого мы, в общем-то, пытаемся конкурировать на, и привлекать детей для поступления к нам в университете. Ну и плюс кейсы. Очень важно, чтобы ребенок видел, что он не только поступает в хороший университет, но у него есть хорошая профессиональная карьера, да, будущее. Потому что, ну что ж ты поступил, и ты понимаешь, через 5 лет ты пойдешь в центр занятости для того, чтобы найти место себе под солнцем, это на самом деле не вдохновляет. Если ребенок заходит и видит, что он через 5 лет, например, здесь он заходит, и он понимает, что если он сегодня пойдет работать, он будет 1300 гривен получать, а когда он закончит университет, он будет получать, например, 8000 гривен. Он понимает, что университет ему даст добавочно 5-6. Да, этих стоимостей, поэтому для нас очень важно именно очень плотно контактировать с рынком труда, для того, чтобы показывать, что наших детей разбирают, и не просто разбирают, а разбирают с очень, с очень хорошей зарплатой. – Какие конкурс на эти специальности? – Ну, у нас в прошлом году не... более 10 тысяч человек подало заявление, и реально, несмотря на то, что даже на контракт, у нас, скажем, на бюджет поступило 830 человек, и плюс, это я говорю о стационаре, и плюс к нам по Пришло еще более 500 человек на контракт. И это при том, что мы в среднем увеличили стоимость обучения на 20%, и все равно дети идут. Как бы тяжело ни было, я хочу сказать, именно во времена кризисов, вот я проходил полтора года назад двухмесячную стажировку в Истон Вашингтон-Университет в США. И э, когда вот обсуждался вопрос этого в США пять лет назад, был очень серьезный кризис. Ну, я думаю, что все э, наши э, коллеги, которые смотрят, э, знают об этом. И вот что любопытно, произошло, что государство стало меньше давать денег, а дети стали платить больше. Я задал вопрос, как же так кризис, а дети платят, ну, дети, их родители, родители. платят. Да, во времена кризиса доходит понимание того, что если ты не будешь инвестировать своего ребенка, если ты не будешь инвестировать свое образование, то ты не сможешь потом получить хорошие работы, и ты не сможешь. Таким образом, образование оно имеет особую природу, и в рамках этой особой природы руководители образовательных учреждений, в том числе, принимают необычные управленческие решения, которые позволяют университету конкурировать эффективно на рынке образовательных услуг поэтому мы надеемся, что и в этом году к нам придет очень много детей все-таки, ну, Херсонский госуниверситет университета сегодня почти 9 тысяч студентов это очень много, и я хочу сказать, что мы являемся сегодня одним из налогообразующих предприятий нашей области, потому что только в 2013 году доходная часть Херсонского госуниверситета состояла 106 миллионов гривен. 106 миллионов, вдумайтесь. Это солидно. Так. Это солидно. И мы порядка 28 миллионов гривен заплатили налогов в разные фонды. То есть мы достаточно серьезная организация, которая имеет очень серьезное влияние на развитие нашего региона. Не только через мозги, да, которые мы создаем, не только через людей, через человеческий потенциал, через человеческий ресурс, который мы создаем, но в том числе и через уплату прямых налогов. Вот вы сказали, что саме в кризу реализуются наиболее какие-то проекты. А, не випадково кажу, что саме криза – это час для разумных. Да. Так. Ну, вы же знаете, мир вот так же волнообразно, да. и плюс вот так вот, да, угу. то есть... Поэтому э, любой кризис это создание проблем, и это хорошо это или плохо, но это формирование новой мотивации для движения вперед. Вы же знаете, любая система, которая а, закрыта, ее ждет тепловая смерть, она просто умирает. И тебе кажется, вот знаете, вот а, всегда приводят такой очень интересный пример, две мышки а, и а, сыр одну одной там и у второй. И одна мышка думает о том, что этого сыра ей хватит на всю жизнь. А другая мышка понимает, что сыра не хватит. И она тут покушала и побежала еще что-то поискала. Вернут, не нашла. И еще побежала, еще побежала. И на какой-то там 20-30-й раз еще что-то нашла. И тогда у такой мышки есть будущее. А та мышка, которая просто кушает каждый день сыр. И думает, что так будет всегда. На самом деле та мышка обречена на погибель. Так и в жизни. Если ты подумал, что уже все что на этом твоя жизнь закончилась, то, собственно говоря, ты обречен на, понятно что, на тепловую смерть. То есть вы залишаетесь оптимистом, сколько я знаю, вы оптимисты. А ты, если решили... ты только потерял оптимизм, ты умер. Как человек, как ученый, как преподаватель, ты не являешься примером. А потом я хочу сказать, что работая среди детей, среди наших студентов, ты всегда молод. Так, это прекрасно. Александр Ильич, я дякую вам, Бажаю оптимизму и успехов. И вам спасибо большое. Дякуємо вам, шановні друзі! Це була програма діалоги. Ми спілкувалися із першим проректором Херсонського державного університету, професором Олександром Співаковським. До наступної зустрічі в ефірі.